Вас приветствует Алена Ариес. На моем канале вы всегда найдете ответы на любые вопросы и мои контакты для записи на личную консультацию. А сейчас узнайте, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Итак, что стучит уже к вам в дверь? Ваши какие-то желания, то, о чем вы мечтали. Что гремит, что стучит? Какие-то решения каких-то вопросов прямо у вас вот на пороге, что-то вы будете решать, выбирать. Вот. Ну и что у вас реально на пороге стоит? На пороге стоит либо обучение, либо какие-то документы. Давайте чуть-чуть уточним. Да, скорее всего, связанные с финансами. Документы могут быть, это может быть устройство на работу, документы по бизнесу, оформление лицензии, например, или еще какие-то документы, связанные с бизнесом. Но по работе тоже, возможно, какие-то отчеты. Вот. Также, возможно, по работе, и в сфере карьеры, работы, бизнеса, да, оформление каких-то договоров, сделок, контрактов. Также это могут быть договора, сделки, контракты, связанные с покупкой или продажей недвижимости.